Ми громадська організація, так, громадське об'єднання воїнів АТО. Хочемо зробити звернення. Звернення буду робити російською мовою. Щоб потім не було спекуляцій, що тут мову хтось забороняє або ще щось робить. Принципіально буду зараз робити це російською мовою. Чого все почалося? Почалося з того, що по всій Україні з'явилися палатки опозиційного блоку, в яких збирали підписи і в яких роздавали буклети. И в них были э, написаны такие тезисы, которые в свое время, в 2014 году, разожгли войну в Украине. Сейчас с небольшими изменениями эти тезисы внесены в эти списки апоблоковские. И они показывают их людям и говорят, что вот в Украине вот это происходит. В частности, как будто бы в Украине запрещают русский язык. Хотя никто никогда этого не видел, нет, чтобы кому-то кто-то запрещал. Как будто бы нацисты тут какие-то появились. Хотя никто этих нацистов в глаза не видел. В свое время, в 2014 году подобные лозунги звучали в Донецкой и Луганской области и в Крыму. И это привело Украину к войне. Сейчас с легкими изменениями те же лозунги пытаются э, раскачать ситуацию и здесь, под теми же лозунгами. Значит, по, ситуация по такмаку, по нашему. Мы, громадская организация, и объединение воиней АТО, я и голова, Баздер Геннадий Викторович. Значит, мы не допустим, чтобы в нашем городе, Нечто подобное происходило. Война нам здесь не нужна. За моей спиной стоят ребята, которые прошли войну, которые не хотят, чтобы эта война, они видели, что это такое. И они не хотят, чтобы эта война пришла в их город. Поэтому мы против того, чтобы стояли эти палатки. Самое печальное то, что некоторые жители нашего города в свое время в 2014 году, они ездили на эти Майдан, многие из них. Некоторые из них до сих пор занимают высокие должности в мэрии, в частности директор рынка Шпагин. В свое время занимался отправкой тетушек на антимайдан. И вот эти вот люди, они, значит, позволяют себе говорить нам, что мы делаем что-то неправильно в нашем городе. Они предъявляют нам какие-то претензии, что мы занимаемся якобы беспределом каким-то. А мы просто не хотим здесь войны. Так вот, эти тетушки, они должны понять. Вот эти все охранники, нанятые Апоблоком, нанятые Котелевским, Загуменным, я не знаю еще кем, капинуса эти все. Вот эти вот э, люди, которые причисляют себя якобы к криминальному миру, и заявляющие о том, что они стали охранниками Апоблока. И прямо в глаза мне об этом один человек говорил, прям, там, возле палатки. Да, говорит, мне платят. Да, говорит, я их буду охранять и дальше. А вы, говорит, ничего не сделали. Так вот, значит, смотрите. У меня в руках документы. Мы с большим трудом их добыли в Висполкоме. Значит, документ от 20 апреля 2017 года за подписью Шпагина, директора рынка, занимающегося в свое время отправкой тетушек на антимайдан. Тех самых, которые сейчас стали охранниками его по Значит, они оставили сообщение в Висполкоме о том, что в определенных местах планируется сбир подписей. Під час роботи інформаційних наметів за участі не менше 4 осіб. І що вони будуть розпространяти інформаційні матеріали в своїх палатках. Значить, е... Мета. Ось тут написано Чорним по білому, мета їх. Я зачитаю їхню мету. Розповсюдження інформаційних матеріалів політичної партії, опозиційний блок та збір підписів на підтримку соціально значущих законопроєктів Внесення на розгляд Верховної Ради України за ініціативою парламентської фракції опозиційного блоку. Відповідальна особа Шпагін ОГ його підпис, входящий номер. Дата 20 апреля 2017 року. Міському голові Катиленського. Оставили вони це повідомлення. Далі. В палатках, які стоять по нашому городу, ну вже не стоять, по нашому городу, розпространялись вот такі вот листовки. оппозиционный блок. Значит, э, среди э, призывов, которые здесь озвучены, есть такие. Я зачитаю. Отменить все решения, ограничивающие использование русского и других национальных языков Украины. Пусть мне хоть один подойдет и скажет, или покажет хотя бы одно решение, которое ограничивает использование русского языка. Я солдат украинской армии, уже звельный. Я разговариваю на русском языке. Никто мне этого не запрещает. И никто не сможет запретить. И никто никому этого не запрещает. Точно так же, ребята, я... Вы знаете, в нашем батальоне 60 или даже, наверное, 65% большего, большая часть личного состава говорила на русском языке. И говорит сейчас. И никто не вправе запретить им э, э, разговаривать на том языке, которым они хотят, и никто этого не делает. Более того... Жители юго-востока Украины, в частности Тахмака, в основной своей массе говорят на русском языке. Мне в силу своей деятельности, как главе громадской организации, приходится подписывать много документов, составлять в том числе. И мне везде спрашивают, сабезы, в Сабельзе, исполкоме, где бы там ни было. Везде меня спрашивают, вам на каком языке удобнее, на русском или на украинском. Я принципиально заполняю на украинском, говорю на украинском, свободно владею русским, украинским, английским не знаю, неважно. Но притеснение русского языка я нигде не замечал. Если кто-то замечал, пусть позвонит мне об этом скажет. Мы, если кто-то будет притеснять русский язык или любой другой язык, ну, тогда об этом, наверное, будет известно. Об этом будет известно. И об этом будут все говорить. Но об этом таких фактов на самом деле нет. Они пишут. И этим самым, создавая такие надписи, значит, они просто сеют межнациональную рознь. Потому что притеснения русского языка нету, не было, я думаю, что и не будет. А они пишут о том, что оно есть. Почему это делается? В 2014 году мы это уже прошли, ребята. Под этой маркой началась война в Украине. Потому что все вот эти вот ополченцы, извините, в попучленцы, которые там воюют, у них вот если задают им вопрос где-то, там телевидение какое-то российское, они говорят, так вот, хотели запретить русский язык, за запретить мне говорить на том языке, который я хочу. Не было этого. А были вот такие листовки в 14 году. И из-за них, в частности, началась война. Понятное дело, что войну начинают политики. Не будем называть этого политика, хотя, понятное дело, это Путин в Кремле. Но все же. Значит, я так понимаю, здесь тоже хотят начать что-то подобное, что было в 2014 году в Донецкой и Луганске. Следующее. Вот интересно здесь написано. Значит, дать сам право местному самоуправлению самостоятельно решать, как использовать русский и другие языки. А им кто-то запрещал это делать? Сессии, на которых я присутствовал, я на сессиях присутствовал. Значит, на сессиях на всех Котелевский, мэр, он проводит сессии на русском языке. Хотя ВИН – державная особа. А по закону Украины, державная особа повинна выкоррестовывать и державную мову. Все прописано прямо в законе Украины. Если кто-то не верит, может открыть и почитать. Ему никто и слова не говорит о том, что он на русском. Ему даже никто не запрещает. Пожалуйста. О чем здесь речь? Далее. Защитить историческое наследие и народную память от нацистского произвола. Ребята, вы перед тем, как написать э, «Нацистский произвол», хотя бы просто откройте энциклопедию и почитайте определение нацизма. Что такое нацизм? Это, э, ну, своими словами, грубо говоря, это значит, когда одна нация э, хочет господствовать над другими нациями и народами, и использует для этого э, военные и, или еще какие-то другие методы, вплоть до убийства и террора, понимаете? Этого близко даже нет. Понимаете? Если это где-то и есть, то это в русском мире, вот там, в Луганске и в Донецке. Вот это там происходит. Если, если брать уже нацизм, то это уже, это уже россияне больше его проявляют. Я бы даже сказал, что больше фашизма у них там. Потому что Россия подходит полностью под определение фашизма. Дальше написано. Предоставить права громадам на местных референдумах. Референдумах самостоятельно выбирать названия городов, улиц, устанавливать праздники, сохранять свою историю и культуру. Во-первых, в переименовании улиц всегда участвовала громада. Только если местная громада не может уже придумать название улицы, название улицы спускается с Киева. Это в законе так прописано. Все об этом знают. Зачем это говорить? На кого это рассчитано? Дальше. Тут очень много всего всякой гадости написано. Значит, особенно последний пункт мне очень нравится. Остановить репрессии и наступление нацизма. Последний пункт. Остановить наступление нацизма в Украине, пропаганду и насаждение человека ненавистничества. Ну, об этом мы уже сказали о нацизме. О каком нацизме идет речь? Стоит бабушка возле палатки Апоблока. Ставит подписи под вот этой гадостью. Проходят воины украинской армии в форме. Она ставит подпись в людном месте. Палатке, ставя подпись под этой э, гадостью. Она поворачивается, о! И показывает пальцем на солдаты, которые защищают Украину. И говорит ему, о, пошел нацист! И дальше подписывает. Ну вы сами себе вообще, ну как, вы не противны себе люди. Вы ставите подпись, это же и есть выражение свободы слова, это же и есть выражение какой-то свободы и э, человеческого права. Вам никто не запрещал это делать. Вы, вам разрешили даже на местном уровне. Разрешение, вот же есть, распоряжение. Э, э, ставить эти подписи. Человек проходит мимо формы, которая тебя защищал, и ты его называешь нацистом и продолжаешь ставить подпись. Да если бы здесь были нацисты, ты просто, ну, ты бы не смогла ставить подпись. Ну как, ну, логика где-то должна быть какая-то. Короче говоря, с нынешнего дня, палатки оппозиционного блока, собирающие подпись под вот этой гадостью и раздающая вот эту гадость. Так маки не будут. Кроме того, кроме того, они, мало того, что написав вот эту гадость в 2014 году, которая привела к войне в Украине, они еще не только Конституцию Украины нарушили и законы Украины, они еще нарушили, значит, распоряжение выконавчего комитета нашего, которое было выдано шпагину после разрешения на установку палата. Здесь черным по белому написано. Звертаємо вашу увагу на неприпустимість розповсюдження матеріалів, які містять заклики до порушення територіальної цілісності України, розпалення міжнаціональної і релігійної ворожнечі. відповідальність за проведення заходу Шпагіна, мобільний телефон для бажаючих може озвучити 067 6140 153 це телефон Шпагіна тої людини, яка у 2014 році займалася відправленням тітушок на антимайдан. Еще кому интересно, может ему за телефона, и он сам вам Значит, бумага подписана секретарям гур гурсовета чубом. Они даже это нарушили. Распространяя вот эти листовки. Мы стоим сейчас возле исполкома, на пороге исполкома. Большим трудом нам удалось добыть эти бумажки, в том числе и вот это вот распоряжение, которое датировано сегодняшним числом. Опять же, за подпись чуба. Значить, благодаря нам палаток не будем э, в законному руслі, ні в якому другому. Значи, що э, написано? На період підготовки та проведення масових заходів з двадцять по десята призупинити інформаційну діяльність в агітаційних наметах. всем политическим партиям, которые проводят свою деятельность на территории города. Токмайскому відділу Пологівського відділення полиции в Запорізькій области на период подготовки и проведения массовых заходов обеспечить охрану общественного порядка. Контроль за выполнением этого розпорядження залишає за собой. Чуб, секретарь городской рады. Вот этот документ. Хочу еще сказать отдельно представителям любителям АПОБЛОКа, которые занимаются охраной палаток АПОБЛОКа. Значит, ребята, вы нам говорили, что палатки стояли и будут стоять. Вы там провоцировали всячески, угрожали в том числе. Мы на эти провокации вам не ведемся. Но хочу вас застережить. Не дай бог, будет какая-то угроза в адрес кого-то из ребят. В мой адрес, неважно кого, в адрес членов семьи наших. Знаете, мы э, ну, как бы не боимся вас. Ну, то есть я не хочу это слово боимся употреблять, потому что ну, об этом речи вообще не видно. Ребята э, в 2014-15 годах пошли добровольно на войну, не испугались ни сепаратистов, ни Путина, ни того, что там происходило на войне и того, что они там видели. А тем более не испугаются вас. Гребанная Апоблоковская охрана. Попробуйте что-то сделать, и вы увидите эту ответ. То есть, э, я вам просто не советую даже сюда соваться. Сегодня вы даже не пришли. Где ваша палатка? Вы даже ее сегодня не поставили. Хотя в глаза вы мне говорили о том, что она будет стоять и вы будете ее охранять. Мы пришли на место, где должна стоять палатка, и ее нет. И вас охрана этой палатки тоже близко нет. Более того, тут некоторые из вас причисляют себя к какому-то криминальному миру и говорят, что они там пользуются понятиями какими-то. Так вот. Вы вместо себя вызвали сюда запорожскую полицию, которая приехала, разобрала ситуацию, все хорошо, э, нарушения с нашей стороны никаких не выявлено. Э, но где же в это время были вы, гребаная охрана апоблоковских палаток? Я вас не видел там. Может вы меня видели э, с какой-то машины затонированной или из какого-то этажа смотрели? Я не знаю. Мне все равно. Вы можете фотографировать мою машину, можете э, фотографировать э, э, машины э, парней. Вам это ничего не сдаст. Я знаю, что вы уже узнавали адреса пацанов, где кто живет. Вам это ничего не даст, кроме головной боли, которую я вам обещаю в случае, если будет какие-то поползновения в мою сторону или в сторону хлопца. Я думаю, что э, вы благоразумные люди. Прислушайтесь к голосу разума и не будете ничего делать. А просто будете сидеть по своим норам и не вылазить, потому что если вы попытаетесь вылезти, э, будет максимально жестко и плохо. Я вам это обещаю. У меня все.